Девочки, это мой завтрак сегодня. Слушайте, я попробовала эту фунчозу холодную с холодильника. Это такая вкуснятина. Я сегодня снова буду делать. Знаете, мне она даже больше нравится холодная. Это все, что осталось у нас. Ну, Андрей, правда, с собой на работу взял. И вот такой вот у меня завтрак будет. Я уже такую одну порцию съела. И кофе выпью. Что у нас сегодня, девочки? Ночь вроде бы прошла спокойно. Вчера, правда, мы с Семой гуляли вечером. Семочка, иди покажись, малыш. Иди покажись. Не хочет, он спит еще. Летали шахеды, слышали, как их отстреливали, да. Вот так вроде бы все нормально. У нас 22 градуса. Сегодня теплее, чем вчера. Но это даже и чувствуется. Ну, ветер. В общем-то, как-то так. Как-то так. Ладно, завтракаем, приходим в себя. Кофеечек сейчас пьем. Кайфуем и работаем, девочки. И начинаем работать. Семы не было. И сейчас этот красавчик прибежал. Девочки, снова эту лапшу сейчас залью. У меня тут ее чуть-чуть осталось. И есть еще отваренная в холодильнике немножко. Поставила я кофе себе варить. И посмотрите, что этот мальчик. Мгновенная реакция у него. Ой. Сейчас. Через верх уже пойдет. Так, ну, заливаю эту лапшу я. Понравилась мне, конечно, эта еда. Мне уже можно ехать в Корею. Так, и закрываем. Что, Сама? И ты сладости чуешь? Сладости чуешь? Вот такой вот у меня тортик. Вот такой вот тортик. Сема. Сейчас я попробую. Смотри, как он наблюдает. На, сладенького. Семочка. Мы с Семочкой сейчас вышли на улицу. Слушайте, а у нас такой ветер сумасшедший. Просто, знаете, как ураган для нас. Ветки деревьев валяются уже поломанные. Это ужас. Я, видите, решила платье надеть. Конечно, было бы оно покороче, то в таком коротком невозможно ходить. А оно длинное, то нормально. Не поднимается, знаете, выше головы. Какая красота, видите? Смотрите, какой ослик красивый. Дровишки несет. А тут Карлсон, который живет на крыше. Лебеди, гномики, грибочки. Слушайте, страшно даже ходить по улице. Я говорю, Сема, давай быстро уже идем домой. Какое дерево, видите, толстющее, огромное. И главное, уже во дворы зашли, все равно ветер очень сильный. Смотрите, какие огромные тополя. Вот это да, я как-то не обращала внимания. Да сколько же ему лет, этому тополю. Вот так редко у нас здесь на Левобережном вот такие огромные деревья встретишь. Вообще шикарные, просто шикарные. Так, я хочу посмотреть, здесь мужчина стоял с черешней. Не стоит? Нет мужчины. Все, где он? Вон он. Вот он нюхает что-то. Ой, опять так нанюхался. Опять как давай чихать, блин, задрал, говорю, Сема. Будем тебе надевать маску. Сема, опять он стоит, нюхает. Ну-ка, подскажи морду свою. Аллергия не началась? Нет. У него, когда аллергия, у него распухает нос. Так, иди сюда.
На клумбу, да. Идем. Так, в этот АТБ мы заходить не будем. Это мы всегда говорим мамин АТБ, потому что он возле мамы моей. С Семочкой вышли на аллейку погулять. Там детвора водичкой балуется, ручки моет, пьет. Так, Сема, Сем, стой. Что там дорога. А, он увидел собачку, я поняла. Побежал. Подойди сюда. Подойди, давай, быстро. Смотрите, смотрите, идет. Идет ослик. Иди сюда. Сейчас я зацеплю. Ну все, Сема расчихался не на шутку. Надо ему противоаллергическое давать. Вон, видите, голубей кормим. Вот здесь вчера тоже женщина звала голубей, а их нет. Ну, вот видите, прилетели. Прямо с ручки у малышки едят. Ой, эти бози мой. Видите, у нас убирают аллейку. Я так понимаю, тут травку косят. Деревья, где надо. Укорачивают веточки. А, видите, мешки уже пособирали мусор. Не, ну на аллее у нас чисто. Здесь постоянно убирают. Только сегодня ветер, и знаете, просто с мусорных этих баков летает мусор. А Сема нашел себе тенечек и бежит по тенечку. Идем, идем. Сейчас еще на рынок зайдем с Семой. Идем, Семочка. Я смотрю черешню. Эта женщина вчера черешню продала, только есть клубника. Черешни нет, да, у вас сегодня? Добрый день. Нет, плохо. А, может, придут, сейчас я гляну. Так, это я сегодня себе хотела. А сейчас я пойду деньги сниму. Мама попросила, чтобы я с ее карты деньги сняла. И по 180 черешня вижу. И Люда дала свою карточку и говорит, сними мне деньги. Кавунчики по 60 гривен, зеленые такие. Сейчас глянем. Ну, тут по 250, но она, конечно, шикарная. Черешня там лежит. По 180. По 180 черешенка, да? Сладкая, я думаю. По 180 сладкая. Да, такая красивая, крупная. Сейчас пойду денежку снимем. А, уже клубника чуть-чуть подешевела. Так, и по 700. Сейчас. Так, Семочка, стой. Стой, малыш. У нас тут кучу карточек. И мамина, и Людина. Ну, дура, слушайте, я брала по 120, сегодня чуть-чуть подорожало. Ну, так у нас бывает. То чуть дешевле, то чуть дороже. Так, у меня помидорки, я себе и Люде. Люда снова заказала, говорит, килограмм помидор. Красный, кстати, подешевел, да, а розовый что-то подорожал. Да, был 120 или 125. Вы мне не можете отдельно взвешивать? Это разным людям просто. Я поняла, да? вас, И просто мне конечно, напишите. Конечно, да. Так, еще лохину возьму. Это Люда заказала Так, полкилограмма. смотрите, да. Черешню возьму себе и маме. Угу. Нет, здесь можете не писать, там только напишите, все это мое. Так, хорошо, зайка. Не надо писать 122? Не надо, здесь не пишите. Так, 122. Кукуруза Так, качан 55 вес гривен. 872 грамма. Угу. 85, да. Вот вес, Да, вот да. стоимость. Так, плюс 185. Да. Так, 307 это. Угу. Так, лохины вам. Да, лохины мне полкилограмма. Да. Ну, это Какую-нибудь такую суду. Ну, вот одну давайте. Давайте вот этот, да, вот какой-то. да, это Сухая, судочка. все. Да, на весах, вы знаете, Да. все четенько. Могу даже и написать лохины какой-то. Не надо. Да, Я я у неё- аккуратненько ложу. Для людей, если что, будут съемки вон. Достаточно. Тут как раз полкилограмма, чуть больше. Мгм. Чтобы не снимать. Да. 406. Мгм. Так, 713. Да, вы мне здесь напишите, сколько. О, Господи, какой.
Тормозит страшно автобус. Вы мне просто напишите, ну, сколько Вес и надо. стоимость, да? Не, вес мне не нужен, стоимость напишите. Хорошо, Да. Хорошо, зайка, хорошо. Я морочу голову. А что делать, если покупаешь не только себе, а кому-то еще? Поэтому... А я никогда не говорю, Маруся, у меня девиз Да. покупайте всегда прав. Так, смотрите, 400. Да, 407 гривен. Да. Так, хорошо. Я на все. Давайте. Угу. Это вроде бы крупная. Ой, Господи. Так. Алло, алло. Привет, Натали. Да? Я на какой там. Хорошо, хорошо. Ну Вы да, понимали, да. тут есть какие-то Да, гнилычки хорошо. уже. Ну, ничего мы не сделаем. Ну, катастрофы нет такой. Ну, даже. катастрофы нет, да? Не-не-не. так, Хорошо, конечно. хорошо, хорошо. Так, Так, за вы 100. мне... Да, все вместе. Вот Да. это взвешивайте все Ага. вместе. 180. Так, плюс 385. Так, 1098. Хорошо. Вспомнила, что у меня ж кавы нет. Надо обязательно купить. Сейчас зайду в Евротовары. Посмотрю, что у них есть. Или, конечно, вряд ли буду сейчас брать. Его надо все-таки или ехать туда, на Закарпатье, там покупать. Здравствуйте. Кофе. Лаватса можно взять. Эспрессо, он тоже 450 гривен. Или только что девушка пришла и выкупила. Вот Чикадора я никогда не пробовала. Это какая-то новая упаковка для меня. 420 гривен стоит. Да. А, вот это. Мгм. Ага. Вот такой вот. Ну, запах, конечно, и такой цвет, конечно, шикарненький. Ну вот я говорила. правда, Я нет вижу, машинки, но я вот вижу, я заварила. понимаю. Он красиво заваривается. Вот я, кстати, уже, знаете, как заваривается кофе, уже могу определить. Ой, запах, конечно. 420 или 450. Что то. Там 20. Давайте мне лаваться. Ой, господи. Картка же работает, да? Терминал есть. Ну, как для себя любимый. Считайте, я дома пью однако. Господи. Больше никто же не пьет у меня. Знаете, что я еще вспомнила? У меня ж моющее заканчивается. Вот беру Денкмит вот этот. Ну, сейчас он 249. Но он как-то ничего еще. По-моему, цена сильно не меняется, мне Уже 2 кажется. года там 10 гривен. Ну да, так что вот. А кава у нас, конечно, по всему миру цена растет до ужаса. Второй раз я иду на рынок. Ну что делать? Все, мы одно купили. И сейчас я хочу картошки купить у этого мужичка. А, наверное, все. Хорошо. Что, разобрали? Опять вы меня снимаете. Да, конечно, ну вы, как вас не снять? А что, уже нет белой картошки, Есть да? все. Есть? А, есть, все отлично, да. Да, есть. Сейчас я возьму. А можно я выберу просто помельче? Хорошо? Сейчас я выберу. Сейчас я возьму, выберу. Не ховай. Выбрала вот такую вот картошечку, видите, себе. Вкусная, с Да, подгороднего. вкусная, очень С вкусная, с подгороднего, Дарья подгороднего, да. показывает, видите? Да, Всё да, сочится да. еще. Да, Вот еще отлично. сочится. Снимаем, да? Все, да, да. Молодец. Подходим. Есть. Верки, солнце светит, так все ярко. Слышь, Мгм. а на какие темы у тебя? Да какие, вот, В общем. в общем, Понял. Подписчиков много? достаточно. Приходится возвращаться. Говорит, ты лицо не снимай. Я говорю, да нет, я лицо ваше не снимаю. Так, черешни мне привезли, только клубника, яйца. Вот хорошие яйца. В какую цену яйца? Яйца 70. 70 надо брать. Хорошие. Вы уже брали, добрые. Я брала добрые яйца, да. И Будем крупные, брать. крупные И крупные, да. Надо брать. Все заберете? Хорошо. Добрый, да, холодильник? Добрый. Сейчас у нас уже, девочки, мальчики, 8:30, 20 градусов. Сейчас бегу быстренько к маме. Не хочу, чтобы меня видели, как в аквариуме. Что вы думаете?
я снова готовила фунчозу. И хочу маме наложить, чтобы она попробовала. Я в этот раз уже добавляла еще помидорку сюда, чуть меньше перца. И постаралась порезать чуть меньше кусочки филе куриного. Огурцы обязательно. Ходила сегодня на рынок, снова покупала корейскую морковку. Купила кинзу специально для этого салата. Так, девочки, вот... Представляете, просто влюбилась, не могу накушаться. Ну, у меня так бывает. Пока не наемся, могу каждый день готовить и есть. И сейчас все вот это переложу и понесу маме. Перца чуть-чуть меньше положила сладкого. Что-то, мне кажется, я в прошлый раз его перебавила. Делаю целый тазик. Знаете, мне это напоминает... Как оливье, помните, делаешь? Тазиками оливье делали когда-то. Сейчас уже, мне кажется, так не делают. Может, и делают. И так и я. Фунчозу. Тазик фунчозы. Вот представляете, вчера вот такой тазик сделала и съели. Проглотили. И главное, что он очень вкусный, когда остывший. Его вот просто он легко дается поедать его. Не тяжелый, ну не знаю. Овощи, знаете, все чуть-чуть притушенные, они легко перевариваются. Ну, это как по мне. Может, внешний вид такой не очень, но зато вкусно. Девочки, кто хочет, попробуйте. Не знаю, на второй день мне больше всего понравилась эта фунчоза. Мама говорит, не неси мне такое, не, я такое кушать не буду. Я говорю, здрасте. Я говорю, я несу, я хочу тебе дать попробовать, чтобы ты понимала. Ознакомилась с блюдом азиатским.